So workers who make ropes get one. Because that's not the cost of the rope, that is the labor cost. 1 rupees for 1 rope is the labor cost. But when they're selling to the Coir Cooperative Society, the Coir Cooperative Society people take into making carpet, welcome mat, that's it, they can make the profit. Yes, yes. Not in this house, almost every house have their own Coir machines. This is a special program by the government to help the village people, because the village people are very poor. Okay. Короче, эта вся система придумана правительством, чтобы помочь людям в деревнях. Они им дают вот эти электрические машины, они создают эту веревку. За одну веревку правительство платит 1 рупий. Женщина может в среднем 150 сделать в день, потому что у нее есть домашние дела и прочее, она не может целый день работать. Вот. А дальше уже эта веревка идет в специальную ассоциацию правительственную, где они уже изготавливают ковры, всевозможные другие предметы для дома и прочего. И они, конечно, имеют больше там профита. This is also made. This is also from the Coir. Вот тоже вот сделано из This is этой also the Coir. Вот это тоже веревка. It is not good. It's a water pollution happening. And when we go, after some time you can feel the smell of kerosene. That's why when we go here, all the people want to jump to here. They pay more than out, but they can't see anything because they go to in the middle of the river, the noisy, and I can't see anything in the side. Or they don't stop in the river. Вот на таких корабликах, слышишь, когда люди ездят, они, видишь, во-первых, механические, это загрязнение окружающей среды, и на таком лучше прокатиться, потому что они ничего не видят, они едут просто по центру реки, нигде не останавливаясь. But it is houseboat, they can sleep there or not? No. No? In old period, they will made for that, but still they use for like this. And houseboat in Alapura. Alapura, yeah. We can take there. Here also, but the main place is that. Okay. And when it is, how to say,
Rain season. Rain season. Rain Water season from up yes, little. It is from June to September. June to September. നാളെ